Ну да. И знать, куда сместился и как сместился. Угу. Здесь тебя сколиоз. В левую сторону. Завтра? Вниз. Вверх. Я за соль уже говорю, что обросло солью. Смещенный позвонок шеи. Я на голове крутился, танцы занимался. Может быть, из-за этого? Здесь тоже смещение, но солями сильно убрать. Но грыжи я не вижу. Нигде здесь. Ну потянешь. Будь Богу. Танцуете, да? Молодец. Что? Эти окна, двери куда-то. Туда в гараж. А может сразу на машине Наталья приедет и туда надо? Ну туда, да. Ну тільки. Ну зачем в гараж и потом же гараж? А ну то ти де-то постав так, щоб не міг. Ясно, слышишь, а где это взять ключик от окна? Там ни одного ключика на окно нет. Розслабся. А які ключі там? Чтобы открывать окно. А в этому. На коридорі тумбочка потети. Розслабся. І що? От так.
Женя, на паузу нажмешь? Ну не мой, не мой. Расслабляйся. Расслабься. Давай. Еще один. Шаши. Расслабься. Не бойся. Еще. Ну, а сейчас здесь потерпишь. Хорошо? Сейчас, подождите. Мне больно. Готов? Ага. Давай. Готов? Ага. Готов? Ага. Еще один. Готов? Ага. Хорошо, расслабься. Сейчас посмотрим, что получилось. В этом месте еще. Готов? Ага. Давай. Так. Вот. Другое дело. И вот это еще здесь. Вот это. Еще немножко. Готов? Ага. Вот так. Немного расслабляйся. Так до боли. Ай, нихуя. Не ругайся. Нифига наворот. А? Нифига наворот. Ебать. А ты думал как? Не ругайся на камеру. Сейчас такой боли не будет, понял? Только расслабься. И пошел твой, и один, еще. Вот так. Нихуя. Да, весело. А там свободно будет все. На место ставим, понимаешь? Ага. Ставлю на место. Правильно. Дробный соль. Правильно. Тогда бы сразу станешь, почувствуешь даже легкость. Расслабься. Не бойся, это сильно тут больно не будет. Еще раз. Молодец. Так, еще крестец поднимать надо. Давай, на руки поднимемся. Давай, вот так. О, и тут так же самое. Отталкивайся, на руках. Давай, давай, такой, вот так. О, вот так, молодец. Все, расслабься здесь. Тоже были виноваты, потерпи. Хорошо? За стол не хватайся. Хорошо.
Ну, теперь классно. Все освободилось. Всё, самое страшное позади. На бок ложись. Вчера, блин, наприседал, блин, ноги болят. Ага, видно. Мы что? Да-да-да. Молочная кислота. Хорошая кислота, да. Что ж ты так? Показывал, сколько раз присядешь, на другой бок ложись. Это я вчера давно не приседал, надо было поприседать. И сколько раз присел? Да, это так, я разминался. Ты просто разминался, Да-да-да. опустил. Раз 100 так присел. Опа. Раза 100? Ну где-то так. На спину ложись. Молодец, на спину. А, на спину. Молодец. А так, подтягивался. Встал. Опа. Опа. Підеш в цирк виступати. Ноги за голову залажу. Витягнув ноги. А здесь розслабся. В детстве ничем не болел? У тебя печень вылечена. Че, печень? Вылечена. Ну, В детстве? Да вроде нет. а что позвоночник? О, любишь сухомяточку кушать. Ага. Будешь переходить на фрукты, овощи. Да я и так фрукты овощи стараюсь есть. Сухомятки поменьше. И жога не печет? Не, нет. Перестань сухомятку. Вот слышишь вот это? Ага. Это рубец. А, Надо, чтобы не рассосался. что надо сделать? Чтобы рассосался. Ага. Потом кислотку поешь и здесь. И жога здесь. Понял? Ага. Это что значит? Сухомятку не есть? Да, сухомятку не надо. А, хорошо. Что ж ты такой маленький, что дорогой. А простата уже воспалена. А? Да? Да. Странно. Да. Да. Расслабься. Возьми в аптеке тыквенное масло. Ага. Попьешь, месяц надо попить. Ложку большую, на торчачок утречком раз в день. Угу. Понял? Угу. Подвечи ее. Хорошо. Поднимайся. Вставай, вставай. Разворачивайся. Спиной до мене, присаджуйся на край. Спиной? Да. Как на коня, лево разброс. Опусти ноги. Туди, туда. Так, ноги выдернули. Сейчас открутим голову. Руки выдернем. И потом отпустим тебя. Расслабься. Наклони. Ох, нифига. Это стоит. Назад. Расслабься. Руки за голову. Пошлись. Расслабься, расслабься. Вот, вот так, вот. Еще раз. Молодец. Это. И все. Опускай. Пальцы в розетку не всувал в детстве? Нет, вроде. Нет? Сейчас только услышишь. Ох, нихуя, блин. О, бля. Онемело.
аж бицепс почувствовал. Я тебе что сказал? Сейчас почувствуешь что. Офигеть, да. Даже бицепс напрягся. У меня так же было первый раз. Завтра уже поменьше будет. Расслабься. Не знаю, что быстрее прошло, но еще. Надо все нервы, корешки освободить. Сейчас пройдет. Больно, конечно. Не, ну как будто вот напрягся. Ну да. Связка, как будто мышца. Бицепс. Это ты пробовал. Давай вторую. Расслабься. Здесь прострел в голову будет. Расслабься. Еще. Ох, нихуя, блин. Да, бицепс ни хрена он не почувствовался сразу. А? Бицепс. Ну, и еще разок. Давай. Вот, ай, сучка. Бицепс мой маленький. Вот пробило. Да, в пот-то не пробило, просто бицепс почувствовался. Возвращается чувствительность, да? Что говоришь? Возвращается чувствительность. Подходят уже руки. Вот, она кружится. Ну так, чуть-чуть что-то. Чуть-чуть есть. В глазах не темно. Да вроде нет. Нет. Ну и так, сейчас она пройдет. Подыши глубоко. Вдох вверх и вниз. Все, глаза закрыть. Расслабься, я ничего делать не буду. Расслабься полностью. Все. Бицепс так вибрирует. Всего дай Бог тебе здоровья. Спасибо. Сейчас болят вместе. А? Сейчас руки чувствуете? Да, да. Чувствуется такая вот здесь. Ага. Да. Да, да, да. Ага. Все, это мне сейчас пройдет. Еще немножко. Угу. Все, можешь одеваться. Водички попить. Ну как ощущение? Да, нормально, блин, пока. Ну, спину там почти не чувствую. Между лопатками там не чувствовать сейчас немного. Вот. Значит, одно единственное. Не простыть. Хорошо. Вот эту пару дней надо как-то потерпеть. На сквозняках не побыть. А? На сквозняках, чтобы не было. Хорошо. Вот это окна, двери, чтобы не стояли. Чтобы так не протягивал. Особенно между лопатками. Ага. Вот. И походить надо. И будет все отлично. И сделаем тебя прекрасным парнем, забудешь, что у тебя что-то где-то было. Понятно? Спасибо большое. Ну, это сегодня такая боль. Завтра уже такой не будет. Завтра уже попроще. Вже и спины будет легче, и между лопатками. Только когда будем начинать делать завтра, то между лопатками будет мышцы побаливать. А там ничего. Ясно? Хорошо. Все, Хорошо. дорогой. А то Спасибо. переписал я тобі там, мабуть, грижу, міжу, да? Ну, Нема спасибо. там ничего. Спасибо Давай, большое. Бог, дай Бог тебе здоровья. Вам того же. Просто свою забирай. Вам того же, дай Бог здоровья. Завтра так же тогда едем. Ну да, прикольно. Сначала мы, потом. Прикольно? Да, Ну, вот видишь. подтрясывает. Сейчас такая легкость почувствуешь, такая есть. Да, есть. Есть легкость? Да. Ну, вот видишь.
Легкий, если, знаешь. Да я, знаете, я когда мне сказали, ну, там, что к вам пойду, я такой думаю, ну, мне сейчас, наверное, это как-то будет легче, думаю, мне как-то вот прощелкает это все. Я прям думал, что вот меня так сделают, как бы, Ну, и думаю, мне это, наоборот, польза, ну, ко мне вот ну пойдет. да, да. Я прям это чувствовал, думаю, сейчас чувствую, пойду, мне прям вот хорошо будет, думаю. Ну правильно, так и оно должно быть, окажешь. Ну, я вот прям чувствовал, как бы так. Ну, я вот на всякие эти грязи водные там всякие Ну, хожу. видишь, это нужно место то не поставить позвонки, никак на место. Да. Понимаешь? Вот. Да. И сколиоз ты не справится со школьной скамьей хотя бы. Да? Да, ты же это знаешь. Так что вот такие дела. Ну все. Женя, на паузу нажмешь? Ну не мой, не мой. Расслабляйся. Расслабься. Еще один. Шаши. Расслабься. Не бойся. Еще. Ну, а сейчас здесь потерпишь. Хорошо? Сейчас, подожди. Мне больно. Готов? Давай. Готов? Готов? Еще один. Готов? Хорошо, расслабься. Сейчас посмотрим, что получилось. В этом месте еще. Готов? Давай. Так. Вот. Другое дело. И вот это еще здесь. Вот это. Еще немножко. Готов? Вот так.
Что? Эти окна, двери куда-то. Туди в гараж. А может сразу на машине Наталья приедет и туда надо? Ну, туди, да. Ну, тільки... Ну зачем в гараж, а потом же гараж? А ну, то де-то постав так, щоб не міг. Ясно, слышишь, а где этот сзади? Ключик от окна, там ни одного ключика на окно нет. Розслабся. А які ключі там? Чтобы открывать окно. А в этому, на коридорі тумбочка, вот эта, Расслабься. И что? Вот так. Здесь изжога здесь. Понял? Ага, это что значит? Сухомятку не? Да, сухомятку не надо. Хорошо. Ты такой маленький еще, дорогой. А простата уже воспалена. А? Да? Да. Странно. Да. Да. Расслабься. Возьми в аптеке тыквенное масло. Ага.
попьешь, месяц надо попить. Ложку большую на торчачок утречком раз в день. Угу. Понял? Угу. Подвечи ее. Хорошо. Поднимайся. Вставай, вставай. Разворачивайся. Спиной до мене, присаджуйся на край. Спиной? Да. Как на коня, лево разброс. Опусти ноги. Туди, туди, да? Так, ноги видернули. Сейчас открутим голову. Руки выдернем. И потом отпустим тебя. Расслабься. Наклони. Ох, нифига. Это стой. Назад. Расслабься. Руки за голову. Ошлись. Расслабься, расслабься. Вот, вот так, вот. Еще раз. Молодец. Это. Еще. Опускай. Пальцы в розетку не всувал в детстве? Нет, вроде. Нет? Сейчас только услышишь. Ох, нихуя, блин. О, бля. Онемело. Аж бицепс почувствовал. Я тебе что сказал? Сейчас почувствуешь что. Офигеть, да. Даже бицепс напрягся. У меня так же было первый раз. Завтра уже поменьше будет. Расслабься. Давай, чтобы быстрее прошло, вот. Еще. Надо все нервы, корешки освободить. Ах, сейчас пройдет. Больно, конечно. Не, ну как будто вот напрягся. Ну да. Связка, как будто мышца. Бицепс. Это ты прав. Давай вторую. Расслабься. Здесь прострел в голову будет. Расслабься. Еще. Ох, нихуя, блин. Да, бицепс ни хрена он не почувствовался сразу. А? Бицепс. Ну, и еще разок. Давай. Вот, ай, сучка. Бицепс мой маленький. Вот пробило. Да, в пот-то не пробило, просто бицепс почувствовался. Возвращается чувствительность, да? Что говоришь? Возвращается чувствительность. Ну да. Знать, куда сместился и как сместился. Угу. Здесь у тебя сколиоз. В левую сторону. Завтра? Поменьше. Я засолить не говорю, что я донсло солевал. Смещенный позвонок шеи. Я на голове крутился, танцы занимался. Может быть, из-за этого? Здесь тоже смещение, но соляны сильно убрать. Но грыжи я не вижу. Нигде здесь.
Ну потім. Ми Бога. Танцує, да? Мгм. Молодець. Нихуя. Не ругайся. Нифига наворот. А? Нифига наворот. Ебать. А ты думал как? Не ругайся. На камеру. Сейчас такой боли не будет, понял? Только расслабься. И пошел твой, и один, еще. Вот так. Да, весело. А там свободно будет все. На место ставим, понимаешь? Ага. Ставлю на место. Правильно. Дробная соль. Правильно. Тогда бы сразу станешь, почувствуешь даже легкость. Расслабься. Не бойся, это сильно тут больно не будет. Еще раз. Молодец. Так, еще крестец поднимать надо. Давай, на руки поднимемся. Давай, вот так. О, и тут так же самое. Отталкивайся, на руках. Давай, давай, такой, вот так. О, вот так, молодец. Все, расслабься здесь. Тоже были блин, потерпи, хорошо? За стол не хватайся. Ложись. Ну, теперь классно. Все освободилось. Всё, самое страшное позади.
На бок ложись. Вчера, блин, наприседал, блин, ноги болят. Ага, видно. Мышцы. Да-да-да. Молочная кислота. Хорошая кислота, да. Что ж ты так? Показывал, сколько раз присядешь, на другой бок ложись. Это я вчера давно не приседал, надо было поприседать. И сколько раз присел? Да, это так, я разминался. Ты просто разминался, Да-да-да. опустил. Раз 100 так присел. Опа. Раза 100? Ну где-то так. На спину ложись. Молодец, на спину. А, на спину. Молодец. А так, подтягивался. Приседал. Опа. Опа. Підеш в цирк виступати. Ну, я за голову залажу. Витягни ноги. А здесь розслабся. В детстве ничем не болел? У тебя печень вылечена. Че, печень? Вылечена. Ну, В детстве? Да вроде нет. значит, позвоночник. О, любишь сухую мякоточку кушать. Ага. Будешь переходить на фрукты, овощи. Да я и так фрукты овощи стараюсь есть. Сухомятки поменьше. И жога не печет? Не, нет. Перестань сухомятку. Вот слышишь вот это? Ага. Это рубец. А, Иначе бы не рассосался. что надо сделать? Это просто рассосался. Ага. Потом будет кислотность повышена.